Доброго ранку, Україна! Сьогодні в нас в гостях заслужений артист України, прем'єр-маріїнського театру, художній керівник балетної трупи національної опери Денис Матвієнко. На цю посаду він був призначений нещодавно про його творчі перспективи та як він планує змінити український балет. Зараз і розпитаємо в самого Дениса Матвієнка. Доброго ранку. здравствуйте вы uh, вызнаны в свете уже хореограф с таким дуже відомим именем и вас запросили до нас стать нашим художним керівником в национальной опере вы швидко погодилися на цю посаду ну хореограф это не совсем правильно так как я не, не ставлю спектакли ни не балеты ни антерпризы ничего как бы я танцовщиком был всю жизнь остаюсь им вот. совсем недавно поступило предложение, наверное, с полгода, как э, министр культуры предложил мне для начала он попросил мое видение, план развития театра и так далее. Я это все извожу и устно и письменно на ближайшие два года. ну вы повернулись сюда больше за покликом сердца, или вас якось э, может права привабили другие перспективы, действительно на действительно что-то делать свое, а, ну, вы знаете, я 15 лет на сцене как артист, как танцовщик, и, естественно, хочется, я и продолжаю танцевать, и в данный возраст, он как раз, когда ты уже, у тебя есть опыт, и есть еще сила, вот, позволяет мне делать многое. Как танцовщикам? Ну, естественно, в последние годы я занимался тем, что создавал разные проекты и так далее, и привозил в Киеве, и мы показывали неоднократно на сцене Национального оперы Украины. И, естественно, есть, сейчас есть возможность э -э, воплотить это все только в абсолютно других масштабах. Представляете, у вас больше практически 200 человек балета и огромный театр, первый театр в стране. Это, во-первых. Во-вторых, это национальное достояние, этот театр. И там работают талантливые люди, талантливые танцовщики. Просто они не совсем, я так понимаю, что они не совсем понимают, что они талантливые. Про это поговорим сразу после коротких новин. Дочекайтеся. Потужная энергия на выпереджение часу. Мустанг Лидвок. Запровадження ринку землі в Україні відкладено ще на рік. Парламент продовжує мораторій на продаж земель сільгоспризначення до 2013-го. Депутати до новорічних свят намагаються встигнути розглянути питання, які запланували до кінця року. Так вони вже заборонили рекламу ліків, які відпускаються тільки за рецептом. А наприкінці тижня збираються розпочати друге читання нового держбюджету. Про це заявляють у більшості. Нині переважно саме її представники працюють у Верховній Раді. Опозиційні депутати тим часом чергують в операційному. В суді столиці, де експрем'єр Тимошенко оскаржує вирок, згідно з яким її засуджено на сім років ув'язнення. Ратифікація угоди щодо зони вільної торгівлі з ЄС може дати додаткове зростання ВВП України приблизно на 2% на рік. Такий прогноз зробив перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. Попри те, що документ поки що не парафований, урядовець відзначив значний прогрес у європейському векторі держави. Що ж до підписання угоди про зону вільної торгівлі, Клюєв висловив сподівання, що це станеться не пізніше ніж за рік. Телебачення північної Кореї розповсюдило кадри прощання з лідером країни Кім Чен Іром, який помер у суботу від серцевого нападу на 70-му році життя. Віддати останню шану великому керівникові приходять тисячі корейців з усієї країни. У вівторок з Кім Чен Іром попрощався його молодший син Кім Йон Ін, якого називають наступником корейського лідера. Після 11-денної жалоби тіло вождя буде поміщене у мавзолей на горі Кумсусан у п'ін'яні. Часу на стан. Ми говоримо про український балет та новації в оперному театрі з новим художнім керівником балетної трупи національної опери Денисом Матвієнком. Якось в одному із інтерв'ю ви сказали, що в першу чергу, щоб змінити український балет, треба реорганізувати, тобто саму структуру змінити. Що ви мали на увазі? Що треба зробити і що вдалося вже за один місяць вашої роботи змінити? Ну, во-первых, на начинается с того самоотношения к, к театру к работе по, по, понимание где ты работаешь uh -huh. это национальное достояние еще раз повторю это театр и первый театр страны и чтобы артисты это понимали и мне кажется что за этот месяц очень многое изменилось в головах артистов они начали действительно понимать в каком театре они работают это, во первых во вторых ну, есть много технических нюансов, естественно, это обновление репертуара, современная хореография, которая вообще нет на сцене национального опера Украины, и уже в апреле будут два премьерных спектакля, два однактных балета современных хореографов. речи, что мы можем побачить уже в 2012 году? Ну, это очень интересно, это таких два топовых спектакля, очень интересных и один один из спектаклей зрители киевский зритель уже видел он на этой сцене и я был колоссальный теплый прием не то что теплый жаркий прием всем настолько понравился спектакль что я решил хотя планы были По Пов другому спектаклю. Я цей спектакль перенести на сцену. Добре, наскільки взагалі важко було uh, під знайти підхід в, в національній опері до кожного танцюриста? Щоб кожного переконати кожного якось можливо навіть ну я понимаю, Ви знаєте, є хороші слова. Головне не просто слушать, а слышать. Вот. Иногда ты те, что ты говорили, говорят, ты слушаешь, но ничего не слышишь. Вот. И я действительно старался, стараюсь вникать в проблемы, в какие-то разговоры или в либо вопросы каждого танцовщика. Чи И... у вас есть свой метод выхования? Метод выхования. Я не думаю, что он есть какой-то. И просто я считаю, что достаточно просто любить свое дело. Вот. Быть Как чистоплотно відноситися відноситься своєму ділу. Стосовно до е, тих театрів, де ви працювали, до тих труп, де вам доводилось, Приміром, в Михайлівському, ви залишались тому, що там було цікаво, і менше якось зважали, на скільки вам платять, на те, яка зарплатня, в принципі. Що вас стимулює до роботи, до творчості. До роботи здесь? Взагалі, и тут, и взагалі. Ну, нет, ну, естественно, это совокупность некоторых вещей. И, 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 в, в первую очередь, это творчество. Я творческий человек, и мне нужно творчество. Мне нужно все время какой-то рост, мне нужно что-то делать, что-то создавать, э, что-то делать лучше, чем либо оно было до этого и так далее. Вот, естественно, э, э, те же деньги, они тоже очень важны. Скажите, а вот вы тут в национальном <къем> пореде нашли таких же однодумцев, таких же действительно потенциально здатных в нас? Я, я уверен, что их очень много. Просто опять же повторюсь, я не думаю, что они еще понимают, что они такие. Знаете, они не пробовали многого. Чтобы я знаю, что если они попробуют это, то отказаться уже от этого не смогут. Это своего рода наркотик, то, чем мы занимаемся. Когда ты влюбляешься, ты чувствуешь. Ти розумієш, чим ти займаєшся? Ти живеш чи ну, живеш? Ну, цієї осені вже кияни побачили досить незвичайну постановку Радіо і Джульєта. До речі, в нас є уривок. Давайте подивимося. З удовольствим. Ну, mm -hmm. Цей балет поставили під музику «Radiohead» і mm -hmm. назва досить незвичайна. Хто е, подав таку ідею, хто постановник? Мій друг і хореограф Едвард Клюк поставив балет у 2005 году Станцевали на Московському міжнародному конкурсі в 2005 году, буквально через пару місяців після прем'єри. И он колоссальный успех имел. И после этого это наше было... С нас есть визитная карточка. Все знают во всем мире, что мы танцуем это. Uh -huh. Вот. И но ну, весь сам спектакль в 2011 году в июне я делал свой бенефис в маринском театре. Вот я привез всю компанию Мариборскую, потому что Эдди, он даже руководитель Марибора. Uh -huh. И, а вот... что особо для вас вот, радио Джульетта? Это Новосходенка, или это какой-то переходный этап? Ну, во-первых, я хочу сказать, что Эдвард Клюк, он хореограф, тот, который сделал этот спектакль, этот балет. В нем есть уникальные качества, то есть абсолютно современная пластика, хореография, как вы видите, не похожа на классический балет вообще. А роковая музыка, сочетание Radiohead, все знают эту группу, uh -huh. поклонники и так далее. И сюжет Ромео и Джульетты, шекспировский. И так само с трагичным концертом. Конечно. И абсолютно, вы знаете, в эти 53 минуты, или 55 минут идет балета, абсолютно все видно, все просматривается. Есть видео в этом балете. Естественно, это все немножко абстрактно, но абсолютно все ясно. Ну, а взагали наши кияны, украинцы, они готовы до таких абстрактных постановок? Этот вопрос я себе задавал, когда мы 3-4 июня показывали, опять же, Балет «Куатро» — это хореография Эдварда Клюга. Тоже балет на 30 минут, небольшой, на 4 человека. Мы когда ехали сюда, я задался этот вопрос, готов ли, готова ли киевская публика, аудитория видеть то, что... Потому что тот балет вы абсолютно бессюжетный. Вот абсолютно голый, голый модерн, и каждый зритель получал те эмоции, насколько он был настроен в этот момент, mm -hmm. как он то, был то, готов. Кожан, мы же... Абсолютно По верно, я всегда привожу примеры, вот, когда мы смотрим на Моно-Лизу, что ты в этот момент у тебя на сердце, на душе, то, наверное, ты переживаешь этот момент, радость, плачешь. Так и было на премьере балета Куатра. зрители, кто плакал, кто радовался, кто любил, это зависит от того, насколько ты настроен сейчас в жизни, mm -hmm. вот. И, естественно, мы задавали этот вопрос, смогут ли вы, э, публика была, прием был колоссальный и все два спектакля, на второй спектакль приходили еще раз посмотреть, говорили, ребята, мы хотим еще раз летать в космос. Для них это был космос. Это действительно космос. Ну вот а хореографы наши, они готовы тоже подавать так материал, таким чином? Хорошо, наши хореографы назовите. Ну, к из национальной оперы. Ну, назовите имена. Мы говорим про современных хореографов. Про современных. Ну, я про знаю, сучасные. что в Сеуле выиграла первое место наша тоже из национальной оперы танцюристка. Сеуле, да, правильно, на но мы же народном... говорим о хореографах, а не о танцовщиках. У нас, я еще раз повторюсь, у нас талантливые артисты, очень талантливые угу. по всему миру танцуют, во всех театрах, но мы сейчас говорим о хореографах именно То, те... у нас танцюристы, хореографов да, не кто ставят, вот есть наш земляк и это Алексей Ротманский действительно добился мировой славы, действительно очень угу. талантливый хореограф, вот, но он не как бы не задержался в этом театре, и он ставил по всему миру, в первых театрах мира являлся лет шесть художественным руководителем Большого mm -hmm. театра. А сейчас он приглашенный балетмейстер в American балет Театр. То есть это о чем-то говорит, человек знает весь мир. Вот. Но это, пожалуй, единственный. На данный момент в Киеве и существует театр современной хореографии под руководством Раду по вот. Да, этот человек действительно тоже очень талантливый. У него свое видение и так далее. Но ну, не украинец. Да, но ну у нас, зато в нас есть вы. Ну, И хорошо, от... что вы вернулись. Спасибо большое. Я не обещаю, я не умею ставить, я не балетмейстер, не хореограф. Я скорее организатор. Может быть, это как-то пройдет с опытом, не знаю, Это, десь это дар упрати. Божий, понимаете, этому научиться невозможно. Я думаю, что он есть, просто его нужно открыть на самом деле. Не уверен. Я могу открыть. Відкр... А я Я открою других хореографов, молодых, начинающих, потому что я всегда вижу талант. Uh -huh. Если человек талантлив. Даже если это еще, как говорится, в процессе зачатия. Ну вот, а что вас особо надыхает? Можливо, я торкнусь банального, но, Можливо, может быть, какой-то рацион. Как хорчутся, в целом, Так же, как и все остальные люди. Есть, конечно, танцовщики, мужчины, которые, ну, считанные, которые страдают избыточным весом, но в основном это у нас все нормально, мы Стараємося, і всі останні, кешні чуть помініше. Абсолютно ми були я в Єгипті. Так... Може, чи плануєте поїхати? Там ж недавно справа в тому, що там дуже смачне м'ясо з овочами, дуже їхні а страви фрукти? і фрукти. А. Але я про м'ясні страви, бо воно дійсно там соковите це м'ясо. Давайте подивимося сюжет. Наші кореспонденти привезли спеціальний репортаж. Ну, конечно, давайте. <рес> Національні єгипетські страви не гострі, але багаті на приправи. Шеф-кухар ресторану порадами ділиться, та успіх секретів не розкриває. Мовляв, йому, щоб усе опанувати, знадобилися роки. Якщо ви хочете добре готувати м'ясо, потрібно знати, як його готувати, як маринувати. Мені знадобилося багато часу та досвіду. Можу сказати, що потрібно попрацювати 10 років, щоб готувати єгипетські страви. Для класичного єгипетського салату потрібні звичні овочі, цибуля, огірок, але його чистити треба не повністю, щоб не втратив смак. Помідор та листя салату. Тепер оливкова олія, сіль та перець. А родзинка у ньому приправа. Це традиційна єгипетська приправа, сума. Вона солонувата. На вигляд гостра, але насправді це не так. Рецепт хліба, а вірніше, ось таких коржів тут теж ніби простий. Борошно, сіль та вода, та має свій секрет. Тісто Треба добре вимісити, щоб воно було дуже м'яким. Потім його витримуємо при кімнатній температурі пів години і розкатуємо товшиною пів сантиметри. Випікають його у печі за режиму близько 350 градусів. Достатньо п'яти хвилин. Від такої високої температури коржик надувається і стає схожим на пиріжок, але всередині повітря. До столу не вистачає м'яса, а до нього тут особливе ставлення. Для приготування навіть одягають рукавички, щоб воно не контактувало з руками. Тож беріть ручку та занотовуйте рецепт маринаду для ягняти. Ми беремо цибулю. Чеснок, лавровый лист, помидоры, йогурт, приправа, соль, кориандр, та оливкова олия. Маринувати потрібно ніч, а потім нанизати на шпички і посмажити. Але в жодному разі не використовуйте овочі з маринаду. Вони горітимуть та зіпсують смак. А найсоковитіше м'ясо виходить на грилі, бо його потрібно смажити швидко. Якщо запікати у духовці, м'ясо буде сухим, тому що за час приготування з нього вийдуть усі соки, а подавати таку страву найкраще з овочами. Сумачко. Добре, народ, Україна. Залежно від. рациону как-то изменяется ваш стан внутренний, или изменяете вы рацион, чтобы измениться? Ну вот в таком плане, если там поесть мясо, или овощи? Нет, абсолютно нет. И залежно от сезона? Я думаю, что э, нет. Ну, естественно, летом я ем не, предположим, не горячий борщ, а холодный борщ, когда рассольник, или, либо свекольник, точнее, как он, свекольник, там, угу. окрошка, потому что жарко. Но так, в общем-то, на самом деле, не знаю, может быть, это у всех людей или танцовщиков. Но у меня, как говорится, я особо не заморачиваюсь по поводу того, что выбрать. Лишь бы побыстрее поесть и побежать дальше какие-то дела делать. Ну, на сцене вы практически постоянно с своей дружиной Анастасией. То есть практически все жизнь вы вместе. Вот угу. и работаете, и в дома. У нас есть фотографии. Давайте Свадебная? их посмотрим. На жаль, не Это ваша дружина. Это в Мариинском театре была фотосессия, угу. я помню. А вообще, если еще про еду поговорить, кто у вас готовит, кто відповідальний оба, за это? Оба, оба, вы, вы не поверите. Это, это, э, Работая в Мариинском театре, э, там мало кто из балерин готовит. Они всегда удивляются, насколько Настя умеет готовить борщи варить и так далее. Ну это нормально, мне кажется, украинская девушка, женщина, это очень хорошо. И я готовлю очень хорошо, кстати, местные блюда, без проблем. Дороже, страва ваша. Ой, ну, знаете, цыпленок табака потрясающе дело. сам, даже удивляюсь себе. Мясные рагу, какие-нибудь биточки пожарю всегда, запечь можно в фольги, рыбные блюда, ну, все, что касается, вот, намного лучше. Действительно, мясом должен заниматься мужчина. Скажите, а до два, уже как-то до Нового года, возможно, есть какая-то традиция в родине? Нет, мы очень готовимся, действительно очень любим эти праздники и стараемся, как говорится, как встретишь, так и проведешь. Но сейчас с этим графиком, это сегодня ты в Питере, завтра ты в Киеве, вот у нас 26-27 декабря спектакли с Маринским театром в Баден-Бадене потом при этом, ну, Новый вот здесь. В общем, ну, вот завтра же поеду покупать елочку и украшать все. Какие-нибудь кренделечки, там, как это называется, пряники, что там еще нужно? На улице-то дождь, посмотрите, в Питере также дождь, что это такое? Ну, что ж, я вам обожаю взагалі и найти и все эти цукерочки, и добро выступать, и находить силы на новые петушок леденец, помните, как в Ну, что вы, это классно, это жены сахар, ну, вот Спасибо, розповінання У Нас вже час прощатися. Я вам дякую, що Жалко. ви прийшли. Бажаю вам доброго ранку. бажаю вам гарних новорічних свят і натхнення. Спасибо большое. До сідання. Тож долучаємося до прекрасного і беремо від життя. Тільки хороше. Пропонуйте нам теми, які б ви хотіли обговорити. Ми відкриті до ваших зауважень. Наші контакти зараз на екрані. Далі трохи музики, а потім дізнаємося про те, що трапилося в історії 21 грудня з вуст відомої особистості. Залишайтеся з нами.